Слушай, а в чем я застрял? Тут только провода, а у меня текстуры прогрузились. Подожди, На чем я вообще? где ты? А, тут скала. Ёб твою мать. У меня вот только текстуры загрузились. А вот, давай сюда. Посмотрим, работает или нет. Так, говорите что-нибудь ему. Интересное. Свят, ну похрапи, если сосал. Я он магазин свой восстановил. Вот так выглядят типы, которые говорят в раз. Дефаются целыми беднями. Типичный комбатер. Да, он прям комбатер, ладно. Вот, слышь, а ты видел мой магазин? Чекни, что я там продаю. Смотри, что собрал. О, хорошо.